Всем привет! Мы на канале Manuel Kids, и сегодня мы сделаем вот такую вот поделку. Это кораблик с сокровищами. Что нам для этого понадобится? Горячий клей, пару салфеток, вот такие вот бусинки, листочек из фетра, шкарлупа от ореха, 2 палочки, подлиннее и покороче, ножницы и клей ПВА. Берем салфетку, клей ПВА и немножечко мажем в орех. Берем салфетку и аккуратненько ее засовываем в шкарлупу от ореха. Лишнее обрезаем. Клеим еще одну салфетку, чтобы слой был плотнее. У нас получилась вот такая вот красивая скорлупа. Следующее. Берем термоклей и 2 палочки. Склеиваем их вместе. Берем опять термоклей и вклеиваем палочку в салфетки. Еще нам понадобится ниточка. Берем листочек, немножечко термоклея и клеим к верхней палочке. Завязываем ниткой. А сейчас заматываем на этой палочке. Берем бусинки и вклеиваем в наш кораблик. Одну бусинку я приклею на палочку для красоты. Вот такой кораблик у нас получился. Ребята, будьте осторожны с горячим клеем, им можно обжечься.